Всем привет! Хотел поделиться своим опытом работы с мастерской Сергея Слотина. Как все было? Вчера позвонила жена, сказала, что холодильник не работает. У меня сразу в голове мысли о том, что все потечет и так далее и тому подобное. Набрал в Яндексе ремонт холодильника Стенол, у меня Стенол встройка. И уже буквально через 2 часа мастер был на месте. Через 3 часа все работало. Холодильник работает, продукты спасены, жена спокойна. Так что, Сергей, удачи в бизнесе, у тебя все круто.